химии с победой. И э, я предоставляю слово игрокам, послушаем оценку игроков, а затем подведут э, итоги встречи э, тренера. Э, первому слову Михаил Галенко, представителю команды гостей Михаил. Э, как его, на ваш взгляд, получился матч, на что настраивались и в чем были проблемы? М -м -м, матч получился непростым. Хотя вначале казалось, что мы сможем навязать борьбу но по итогу проиграли 28 очков. Не <coughs> знаю, да, лично я расстроен, как бы, ну, мне каждый раз неприятно проиграть. <coughs> каждый раз еду на игры с мыслями о том, что можно выиграть. Объективно, мне кажется, команда Химик лучше укомплектована, <coughs> может быть, лучше даже подготовлена. Для того, чтобы нам сегодня выиграть, нужно было совершить небольшой подвиг, а его не совершили. Тренер сказал, что в раздевалке началась самая важная часть чемпионата, плей-офф, и мы вышли настроены на игру, настроены бежать и играть агрессивно. Это нам удалось в первой четверти. Единственная проблема в первой половине – это был проигранный подбор на своем счете. Николай много собрал отскоком на нашем счете, и Ануфриев забил, по-моему, 3-3 очков. И за счет этого как бы, не могли так сильно оторваться, но потом все равно побежали и… Стараюсь просто играть свободно, не раскованно. Прежде всего, поздравляю Химик с победой. Но эти игры состоят из двух. Постараемся навязать борьбу в домашней встрече. Сложно играть против более высокорослой команды. Несмотря на это, мы выиграли чужой щит. Как бы много подобрали на чужом щите. Но желаемого преимущества это не дало. Мы промазали свои мячи. В итоге получилась такая не совсем приятная разница. Химика чуть больше опыта и не получилось немного. Хотя в первой половине цеплялись за игру как могли. Ну, знаете, тут поздравляю всех с победой добавить, в принципе, к тому, что было уже сказано, особо нечего. Да, Вова сказал, что сейчас начался самый важный период в чемпионате, да, это плей-офф. мы подготовились. Единственный момент, который сегодня не нравится, это понятно, чтобы мы дали, позволили Николаеву подобрать 17 подбором на своем щите. Да, то есть это как бы такой непозволительный позволительный для нас момент. Это лишь 50%, да, нужно ехать в Николаев. В Николаеве очень хорошая публика, очень зал такой, скажем, баскетбольный, да, с очень хорошими традициями, там всегда очень сложно играть, независимо от состава. Вот, поэтому нет никакого расслабления, мы должны максимально быть готовы, мотивироваться и завершать серию там Николаев.